включающая семьи, пребывает в растревоженном состоянии. И в силу этого мы, как практикующие дхарму, также сталкиваемся с определенными трудностями. Посему, друзья из всех крупных религиозных традиций, сейчас пришло время для подлинной гармонии, которая основывается на взаимном уважении. А на основе этого нам необходимо предпринимать совместные усилия для того, чтобы добиться сострадательного мира. Я всего лишь один буддийский монах. Обычно я называю себя простым буддийским монахом. Однако я всегда считаю себя и одним из людей. И одно из моих обязательств — способствовать благополучию человечества на основе чувства единства 7 миллиардов людей. Если мы будем поддерживать такого рода настрой, у нас не будет основы для убийств, для притеснения. И посему вы, друзья по дхарме, пожалуйста, думайте в первую очередь о человечестве. В первую очередь важно думать о человечестве. Разумеется, мы, как буддийские братья и сестры, всегда молимся обо всех живых существах. Но если возникают какие-то проблемы, одни только молитвы, прямые или косвенные, это недостаточный способ послужить этой планете. На этой планете только люди владеют языком, обладают человеческим мозгом. И если мы только молимся о бесчисленных других живых существах, ничего сделать будет невозможно. И потому нам необходимо серьезно задуматься. Независимо от того, верующие мы или неверующие, нам необходимо попытаться стать более сострадательными людьми. What you are doing now? What translation? You? Two French translation. Why? Donc, en tant que... Я что спрашивает, почему два французских? Два французских перевода. Not necessary. You say, stay with lady, must distance. Not necessary. Sit there. Его святейшество спрашивает Матью Рикара, почему он так далеко сидит, и предлагает ему пересесть поближе. Он говорит, не обязательно так далеко отсаживаться от женщин, можно и поближе просто сесть. Frères et sœurs du Dharma, fondamentalement, vous êtes essentiellement des êtres humains. Et donc, des êtres humains au même titre que 7 milliards d'autres êtres humains. Et donc, il est essentiel que nous pensions au bien-être de ces 7 milliards d'êtres humains. Et si ces 7 milliards sont dans la turbulence et qu'ils font face à de nombreuses difficultés, nous-mêmes faisons face à des difficultés. Et donc, il est important, notamment, que nous incluions nos frères et sœurs de Dharma, d'autres qui appartiennent à d'autres grandes traditions religieuses, afin que nous vivions en harmonie, dans le respect mutuel, et que nous œuvrions ensemble afin d'arriver à un monde plus harmonieux. Moi-même, je ne suis qu'un simple moine bouddhiste, je me considère comme l'un de ces êtres humains, et donc il est essentiel que nous développions tous ce sens de l'unité des 7 milliards d'êtres humains. Et si nous avons ce sentiment profond, alors à ce moment-là, il n'y a plus aucun fondement pour le meurtre, pour abuser. Donc, veuillez penser que votre engagement premier, numéro 1, doit être de respecter les êtres humains, tous les êtres
sentient. Et pour cela, pour accomplir le bien des êtres, ce n'est pas seulement par la prière. Nous vivons sur cette petite planète et nous devons vivre en harmonie aussi avec les autres êtres vivants. Et donc il est important que nous prenions sérieusement cette responsabilité, que nous soyons croyants ou non, de penser encore une fois à cette unité des 7 milliards Звучит французский перевод, afin que выполняется nous puissions в œuvrer отношении ensemble à мандалы, un monde предваряющие plus учение. compatissant. La prochaine fois, tu traduis le prochain en anglais. Si on alterne. Французская переводчица по указанию высочайшества пересела поближе к матери Каро. C'est bien, c'est bien. Mais tu fais quand c'est de l'anglais. 맞아. English translation 같이 거래. English translation. Oh, very good. Его святейшество уточняет статус англоязычного перевода, Yeah. который проходит в Very good, very good. 맞잖아. синхронном ключе. 엔더 들을 때, 다 낭주 그 슝징 드셔야래. Эти учения переводятся на 9 языков. 낭주 그 슝. Сегодня пройдут учения, посвященные буддийскому тексту. Тибетские мастера былого говорили, что в том, что касается учений Будды, у буддизма можно проследить некую общую структуру, но помимо этой общей структуры есть также конкретные системы положений. Конкретные буддийские учения.